Добрий день, шановні присутні, нотаріуси міста Херсона і Херсонської області. Сьогодні за ініціативи головного територіального управління юстиції спільно з реєстраційною службою головного територіального управління юстиції проводимо з вами навчальний семінар із цілого циклу таких навчальних семінарів. По роботі з єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. метою цього семінару є на практиці допомогти вам у вашій практичній подальшій роботі з цим реєстром. І звернути вашу увагу на ті особливості технічні моменти, які існують при роботі з реєстром. Задля надання вам практичної методичної допомоги на сьогоднішній семінар ми запросили державного реєстратора одного з районних управлінь юстиції міста Херсона Ігоря Обрамова, який вам за допомогою слайдів і інших технічних. Засобів висвітлить основні моменти роботи з реєстром. Якщо у вас в ході роботи будуть виникати питання, будь ласка, ви можете їх задати або поспілкуватися з цих питань після семінарського заняття. Тому э, маю надежду на плідну співпрацю с вами и давайте розпочнемо семинарские занятия. Будь ласка, Игорь, надаємо вам слово. Добрый день. Я меня зовут Абрама Фигер. Я, я государственный регистратор отдела юридических лиц, лиц и физических лиц-предпринимателей. Сегодня я вас ознакомлю с работой реестра. В частности, покажу те регистрационные действия. Ну, вкратце, насколько смогу, насколько было это возможно сделать в слайдах. Ну, самым первым этапом мы ознакомимся с регистрацией с юридического лица. На данном слайде вы видите, скажем так, рабочий стол. И выбираем обратиться-заявитель с пакетом документов, которые соответствуют закону Украины про державную регистрацию юридических касситов, физических оситных предприемцев, легализации громадских формуваний и выбираем регистрационные действия державной регистрации новоутворенной шляхом основания юридической особы. На следующем слайде отмечены красным поля, которые необходимо подлежат, которые подлежат заполнению. Мы заполняем организационно-правовую форму, это или приватное предприятие чаще, или это с замороженной Дальше заполняем название, заполняем скороченное название, и заполняем местоснахожение юридичной особы. Месознахожение заполняется через выбор определенного окошечка. Когда нажмете галочку, вот откроется такое окно у вас. И здесь вносите местонахождение юриса. А Почтовый индекс, город, район города, обязательно слово или улица, слово улица или проспект или бульвар пишется полностью. Все внесли, нажали внизу закрыть. Дальше вносите способ нахождения документов. Кто вам подал документы? Фамилия, имя, Обязательно пишите паспортные данные или какой-то вам предоставили другой документ. Внесли. Следующее поле. Те документы, которые вам подаются. Согласно закону Украины про державную регистрацию, на данный момент регистрация регистрации лица подается только регистрационное заявление. Ставите отметку в первую. И вид и установьте документ. Ставите отметку. Так как программа создавалась еще под старый закон и под новый ее еще, скажем так, не, не, не совершенствовали обязательно ставите решение, это технический момент, обязательно ставите квитанцию, это тоже технический момент, но такие документы вам не подаются В конце нажимаете с левой стороны слово «Переверятый», то есть смотрите все ли вы документы поставили, правильно внесли даты и название предприятия. И в конце внизу нажимаете слово принять. В следующем окошечке виден образец заполнения документов, которые вам подавались. После того, как вы нажали слово принять из реестра печатаете опись, один экземпляр описи вы отдаете заявителю. Как предусматривает закон, то есть после выдачи в описи, описи заявителя, заявитель ее забирает, уходит и к вам больше не возвращается. Также в, в описи есть специальный код, вот он сверху. С помощью этого кода на сайте Министерства юстиции вы можете при введении этого кода, вы получите информацию о вашем предприятии. Там будет находиться устав в электронном виде и выписка в электронном виде, которую вы потом можете распечатать. После того, как вы на опись распечатали, нажимаете «Закрыть». И документ обязательно подлежат сканированию. Вы зайдете, здесь есть буква D написано «С», регистрационная дия», заходите. Открываются документы, которые вы принимали. Вот у вас карточка здесь. Здесь отмечена квитанция, устав, нажимаете соответствующее поле, которое отмечено здесь красным, и открывается поле сканирования. То есть документы обязательно подлежат сканированию. Вы отсканировали листы, нажали скануваты, нажали сберегты. Все документы отсканированы хранятся в программе, скажем так. Все, после того, как вы отсканировали документы, открывается следующее окно, регистрационная карта юридической особы. И вы по очереди заполняете поля, которые отмечены красным. То есть ведомости про юридическую особу. Здесь вы будете заполнять только английское название, если оно есть. Дальше открывается поле информация, ставите галочку или юрлицо действует на основе статута или на основе модельного устава. Ставите уставный фонд, отмечаете, и ставите органы управления юридической особой. Дальше открывается поле коревных. Фамилия и имя отчества указываете, код идентификационный и дата с какого числа руководитель приступает к обязанностям. Дальше заполняете слово, заполняете поле «Засновник». В нижнем углу нажимаете слово до даты, открывается соответствующая окошечка и пишите фамилия имя отчества, код идентификационный, прописку его пишите и размер установного фонда. Дальше заполняйте виды деятельности. Тоже также через додаты. Нажимаете додаты, откроется поле. Здесь его нету. И вносите виды экономической деятельности предприятия. Подписан заполняется таким же образом. Тоже через додаты открывается окно. Внесли фамилию, имя отчество, код идентификационный. Внесли. Дальше информация по за юридичного события. Внесли телефон, если есть электронный адрес или ну другая, другая информация по предприятию. Все, в конце вот здесь, в правом нижнем углу будет написано слово «принять». Вы принимаете, совершили регистрационное действие, все предприятие зарегистрировано. В течение двух, там, ну, в течение полудня, скажем так, фонды, это налоговый статус управления, поставят его на учет в автоматическом режиме. Дальше обратился к вам в заявитель для державной регистрации физической особой предприятия выбираете поле державной регистрации физической сумки Премса. открывается программа. Программа, в принципе, вся идентичная, то есть смысл заполнения полей одинаковый. То есть тоже фамилия, имя, отчество, адрес заполняете. К вам обратился заявитель, фамилия, имя, отчество или имя по доверенности представитель и заполняйте документы, которые вы подавались. На сегодня закон предусматривает регистрацию частного предпринимателя только по одному регистрационному заявлению, так как программа старая еще не совершенствована, поэтому вы ставите заявление, обязательно указывайте, что есть идентификационный код, вам подали копии и квитанции. Но это технический момент, эти документы, два документа вам не подаются, вам только одно заявление подается. Тоже после принятия документов вы распечатываете опись, отдаете заявителю и он от вас уходит. Следующий у нас слайд, это рестрации регистрация до в документы в юридической особы. Обратилась к вам юридическое лицо с пакетом документов на внесение изменений в уставные учредительные документы и вносим их по следующему принципу. То есть верхняя вот эта кошечка, отмеченная красным, это так называемый кошек в реестре. Здесь вносите код предприятия, как я видно на слайде, здесь вот появилось наше предприятие, которое к вам обратилось за Заходите в регистрационную справу. Вот открывается регистрационное дело. Здесь были какие-то изменения по предприятию. Здесь открывайте вкладку Державная регистрация змин до ведомостей про змин, Державная регистрация змин до установки документов. И опять же открывается вкладка, которую вы уже видели раньше. То есть э, отмечайте документы, э, кто вам подал документы, директор или уполноваженная особа. И отмечайте документы, которые вам подавались, подаются для внесения изменений в реестр. С правой стороны внизу будет окошечко принять. Нажимаете принять, печатаете опись, отдаете опись заявителю. Не заканчивая регистрационные действия, документы подлежат обязательно сканированию. То есть вы отсканируете устав, заявление и, ну, и другие документы, которые вам были поданы. Все, вы отсканировали, поставили, нажали принять и открывается следующая окошечко, уже сама регистрационная карта, которая необходимо заполнить. Вот внизу отмечены Сами изменения, которые будут носиться в реестр, то есть здесь или смена названия, или смена установного капитала, или смена видов деятельности, или смена учредителей в предприятии. Соответственно, то, что у вас здесь меняется, здесь есть вкладки и в, в этих вкладках меняется информация по предприятию. Изменили там, допустим, поменяли учредителей, в конце нажали Принять. Все, регистрационное действие закрылось. И все, Вносили до ведомостей про юридичные услуги, которые в державном реестре. В принципе, по точно такому же принципу. Через пошук находите предприятие. Вот вы его нашли, оно здесь отмечено синим цветом. Вы, вера, заходите в на справа открывается регистрационная справа юрлица и верхняя вкладка здесь державной регистрации внесения изменений до ведомостей про юридичную Нажимаете, нажимаете в нее зайти, открывается уже знакомая вкладка. То есть заявник, директор или полноважного особа и документы, которые вам подаются. Это обязательно регистрационная карточка, плюс квитанция. Если смена директора, это еще будет решение общего собрания и решение заснования. В правом нижнем углу будет написано «Воспринять». Приняли и открывается уже регистрационная карта самой юридичную услуги. В нижнем левом углу вы выбираете э, те изменения, которые будут вноситься в реестр. И по верхней вкладке вы ищете то, что меняется. То есть или виды деятельности, или телефон меняется, или руководитель в предприятии меняется. Все. В правом нижнем углу нажали «Принять» регистрационное действие закончено. На сегодняшний момент законом Украины про державную регистрацию юридических усилий. не предусмотрена выдача выписок из реестра, но ну, наказанными внутренними документами, то есть после совершения регистрационного действия есть действие, которое тянут за собой раздрукование выписки, то есть вы ее печатаете обязательно, и после того, как вы напечатали, она автоматически высвечивается на сайте. То есть, если вы этого не сделаете, на сайте выписка не, не отобразится, и заявитель, и, там, или частный предприниматель не сможет там, ее распечатать для каких-то своих личных, ну, не личных, для производственных, скажем так, целей. Мы с вами разобрали регистрацию юрлица, юридического лица, юр -лица физ физического особо предпринимателя, внесение них до статуту. Давайте вот знакомиться с державной регистрацией измен до ведомостей про физическую особу По такому же принципу, через пошук вводите код, скажем так, частного предпринимателя. Вот после того, как вы найдете, будет здесь отметиться поле, здесь будет фамилия и отчество, отмечены вы заходите в регистрационную справу, открывается регистрационное действие и выбираете поле, Пожалуйста, рестрация до увеличивается по физичному особу. Открывается уже знакомое поле, то есть заполняете опять же заявление, кто к вам пришел или личный частный предприниматель, или полноважная особа. И с правой стороны вы ставите документы, которые вам подавались. Это заявление, ну и в некоторых случаях это там смена адреса, смена э -э, фамилии, имя, отчества, кода обязательно у вас ставится отметка, что у вас квитанция есть. Ну, если кто-то обратился по доверенности, ставите отметку, что обратился заметитель по доверенности. В правом нижнем углу нажимаете слово «Принять». Печатаете опись, отдаете ее человеку, ну, заявителю, и он от вас уходит. После того, как вы документы отсканировали, вы уже совершаете дальше регистрационные действия, меняете какие-то ведомости по нему в реестре. Все, там будет отметка принять, приняли все, и действия закончены. Рассмотрим порядок надання ведомостей из длинного державного реєстру. Програма, що, так как программа еще не несовершенствована, то есть вы заходите в запад из ЕДР і здесь вы видите ви видите выписки вытягу довідка. На сегодняшний момент законом Украины про державну реєстрацію юридичних осіб та физических осіб підприємців пересмотрено, что информация с реестра удается только в, виде... в вигляді витягу. Выписка, довидка не выдается вообще, и сюда вообще не заходите, и вообще не пользуетесь. Здесь есть расширенный вытяг вот, про физичную особу, есть расширенный вытяг про юридичную особу. вам обратилась юрлицом с соответствующим заявлением, с оплатой на выдачу вытяга, и вы заходите, расширенный запад про, про надание вытягу, ставите отметку, какое к вам предприятие обратилось, то есть, допустим, это товариство, здесь отметили название, кто к вам обратился, или учредитель, или заснова, або меньше особа, або за доручением, вносите, заполняйте соответствующие поля, то есть фамилия, имя, отчество, обязательно всегда пишите паспортные данные, эти данные вы внесли, дальше надо не документы, ставите что вам подали запад на вытяг, бланк и квитанция. Если была доверена, ставите галочки доверия. Дальше критерий пошук. Гермецо можно искать или по коду. Отмечаете код. Если кода не знаете, юрлицо можно искать. Ну, сделайте запад на вытяг по названию. Отмечайте товариство. Обязательно в кавычках написали название в правом нижнем углу нажимаете принять и в течение 15 -20 секунд 20 сформируется вытяг вы его печатаете заявителю и отдаете это что касается надания вытягу из него державного реестра также законом Украины про державную юридических усилий и физических усилий в принципе ввели такое понятие как экстерриториальность то есть что имеется в виду вы регистратор допустим ну, в данном случае города херсона к вам обратился заявитель само юридическое лицо адрес юрлица допустим находится ну скажем так в городе киеве там в каком-то из районов вы можете вы принимаете документы что надо сделать для того чтобы скажем так подключиться к другому к другому района Украины. То есть вот выбираете изменить организацию, открывается окошко, выбираете место Киев, видел державную регистрацию, любой район ставит, ну там какой вам будет район, нажимаете продолжить. И вот если видно, в правом здесь внизу, вот написано, видел державную регистрацию в районе управления экстенции. И по коду вносите предприятие и совершаете с ним определенные регистрационные действия. Все, дальше ну, нажали принять действие совершили все опять чтобы опять возвращайтесь ну, в, ту, в тот район где вы находитесь ну, в данном случае в Херсон рестроительность уборского расположения ну это скажем так вкратце насколько я мог я по слайдам вам объяснил показал программу. программа в принципе идентичная вся поля практически все одинаковые, принцип зап заполнения полей тоже в принципе одинаковый. Ну, такого, что особо сложного, в ней ничего нету. Также давайте рассмотрим, есть такой интересный момент. При выдаче описи, вот в верхнем правом углу, есть присваивается предприятие уникальный код. Что, что имеется в виду? То есть вы ну, когда заявителю отдали, отдали опись, по этому коду он может зайти на сайт Министерства юстиции Украины и посмотреть информацию по своему или частному предпринимателю, или юридическому лицу. То есть на сайте будет храниться, если это юрлицо, уставе выписка, если частный предприниматель, там будет храниться только выписка. Давайте вкратце, скажем так, ознакомимся. Вот вы зашли на сайт Министерства, заходите в электронные сервисы, Выбираете реестр юридических и физических постов предприемцев. Выбираете, выполните безкоштовный запад на отрывание ведомостей. И выбираете результат надания на, на административных постов. И здесь вводится код, который был на описи выдан заявителю. Вводим код, нажимаете «Шукаты». И вот здесь написано «Державная регистрация вот, которая была совершена регистрационное действие, название предприятия, а, дата, когда было совершено действие. И вот вы видите устав, то есть вы с этого сайта можете его сохранить или сразу распечатать. И внизу вот есть э, седоса об про державную регистрацию. Это сделано для того, чтобы у заявителя было на руках меньше документов, и в электронном виде вроде как даже проще можно работать. То есть вы обращаетесь или в банк, или для открытия счета, вы какую-то организацию, предоставляете этот код им специальный, и соответствующий орган уже на сайте может посмотреть информацию по вашему предприятию. Спасибо за внимание. Насколько смог, вкратце по слайдам я вас ознакомил с программой для регистрации юридических лиц и физических лиц предпринимателей.